нормально денег заплачу, но мне нужен результат. Мы ему говорим, за неделю это нереально успеть, там ТЗ на 35 страницах. Кстати, оно у меня есть с собой, могу там показать его. Забавное очень ТЗ. Он говорит, нет, мне обязательно надо через неделю, иначе меня начальство, сами понимаете, что. И как мы нашли здесь компромисс? Мы просто предложили ему, разобрались в ситуации и предложили ему сделать некое промежуточное решение через неделю, которое удовлетворит его. То есть мы разбили работу на этапы, и оказалось, что это вполне заказчика удовлетворяет, и он опять же готов платить деньги и не выходит от нас из-за того, что мы за неделю не успеваем проект весь закончить. Про такие компромиссы я говорю. Дальше, опять же, простейшие вещи для тех, кто, не знаю, забыл или еще обучается тому, как ведутся проекты. Вот эта вот каскадная модель, водопад часто называют, ведение проекта, мы применяем ее, такой блок модели и еще итеративный блок. То есть в зависимости от проекта мы варьируем методику ведения проекта этого. Здесь понятно, что последовательность этапов, она идет линейная, то есть один этап за другим. Что конкретно для заказных проектов можно выделить именно в каскадных моделях? Чем они хороши? Они хороши тем, что они очень понятны. Они понятны и клиенту, и разработчику. Все понимают, как это работает. И, это стандарт на рынке. И все понимают, что делать дальше. Очень легко проводить документацию. То есть можно каждый этап документировать. Всем понятно, что за каким этапом следует, и что надо перенести из одного этапа в другой. Можно легко работать с большими распределенными командами. Можно хоть каждый этап раскидывать на разные команды, и это не повлияет на общий результат. Это хорошо. Но есть и проблема. Допустим, в моей отрасли, это веб, в отрасли веба очень часто влияет молодость, изменения. Тут написано, вы можете прочитать. То есть то, что сама область, она еще довольно молода, не устоялась на рынке, это вносит дополнительные трудности. Неопытный заказчик и вообще заказчик, когда приходит с проектом, он сам не понимает, что он хочет до конца. И когда уже проект сам разрабатывается, на базе вот этих этапов могут вноситься такие изменения, которые заставляют постоянно возвращаться к прошлому этапу. Вот опять кейс. Здесь, вы можете обратить внимание, тот, кто с мячом, это вроде как мы, разработчики, дизайнер, например, а тот, кто его отталкивает, это заказчик. И получается, что вот в этой вот модели, когда мы все делаем друг за другом, мы можем сделать какой-то этап, провести дальше, начать работу над следующим этапом, а заказчик раз так и скажет, нет, не подходит, давайте-ка вернемся. И это очень часто случается на проектах, которые средние, и больше среднего. Поэтому надо быть очень внимательным. Итеративная модель, понятно, здесь все строится на итерациях. То есть тот же самый результат мы получаем маленькими итерациями, то есть такими релизными продуктом. Понятно, да, как это строится? Какие есть плюсы? Клиент всегда очень доволен, то, что он, я уже говорил, что он хочет, чтобы все было прозрачно, он хочет участия. И в этой модели мы можем обеспечить ему участие, какое он захочет. Мы можем ему показывать промежуточный результат хоть каждые 2 дня. Он будет вносить свои корректировки, и он будет счастлив сидеть у себя, не знаю, в Москве, в Питере, в Германии, и радоваться, что мы делаем то, что он хочет. Мы готовы всегда к изменениям. То есть, если он что-то меняет, мы можем тоже поменять свой стиль работы, уйти совершенно в другое направление, скорректировать цену общую, сделать соглашение и работать дальше. Это удобно. Всегда есть естественная коммуникация как внутри команды между разработчиками, так и с заказчиком. Это помогает избежать каких-то ошибок, которые могли быть допущены. На прошлом этапе, например, делали что-то, и ошибка накапливается. А здесь мы можем ее очень быстро устранить. И по сравнению с прошлой моделью мы избавляемся от лишней работы. За счет того, что мы эти ошибки видим сразу. Но минусы также есть. Имплементация здесь намного труднее составляется. Сроки и бюджет бывает очень трудно определить, потому что вот эта модель, она уже, понимаете, Agile Scrum, это уже близится к разработкам длительным таким, которые, опять же, внутреннюю разработку до этого говорили. И очень высокие требования к знаниям и коммуникативности разработчика. Если разработчик не может
наладить эту коммуникацию и может каждые 2 дня сообщать актуальность проекта заказчику, то уже сложнее на интерактивной модели работать. Опять кейс. Что же получается, если злоупотреблять интерактивным модулем? Получается, что мы можем погрязнуть в этой огромной череде маленьких этих релизов. Клиент может взять и сказать: а вот давайте мы с вами будем в точности там каждую деталь отрабатывать. Когда мы выкатываем небольшому заказчику все решение целиком, он не выносит столько своих корректировок. А если он видит, что сзади, допустим, сделана вот эта форма, он на каждую, допустим, форму будет вносить свои корректировки, будет более тщательно работать с проектом. Это, конечно, хорошо для качества, но это очень сильно влияет на себестоимость. И если не контролировать при этом стоимость разработки, не предупреждать клиента постоянно о том, что это может стоить дороже, это увеличивает стоимость, мы можем превратиться в таких вот шахтеров и просто делать много лишней работы зря, за те же самые деньги. Дальше. Как мы выбираем, по какой методологии работать? Я уже говорил о том, что мы работаем так и так, в зависимости от того, какой проект. Первое, допустим, для меня, это сложность, даже больше не сложность, а стоимость проекта. По стоимости я могу сразу сказать, какой проект, в какой модели лучше обрабатывать. Ну, вот я здесь написал сложность и срок проекта, также его критичность, потому что бывает, что нет времени на какие-то промежуточные релизы, намного проще быстро обработать проект, отпустить его и даже там, его продвигать. Размер, распределенность и свободность команды. Это понятно, почему я уже сказал, что разбросанные команды могут очень легко работать по этапам. Также иногда заказчик требует того, чтобы как можно чаще ему показывали результаты, или наоборот не показывали. Заказчик такой, что он наоборот скажет, что давайте, дайте мне хороший результат, меня ничего не волнует, что будет идти в проекте. Это очень хороший заказчик, на самом деле, с ними очень легко работать. Ну и также надо гармонизировать требования, как я уже говорил, бюджет. Здесь я вынес все эти этапы, которые в тех двух моделях используются, просто по-разному расположены. И хотел бы обсудить, какие проблемы возникают именно не на этапе работы с клиентом, как я уже показал, когда треугольник, а на этапе именно обработки самого проекта. Вот здесь я хочу своим опытом поделиться, и если возможно, я попрошу вас тоже поднять руку и сказать, что у вас, может быть, на этом этапе не получалось. Вот, допустим, на этапе сбора требований, по крайней мере, я знаю, что это в вебе практически не всегда, ну и даже в разработке собственных каких-то предложений на заказ, всегда присутствует недостаток этих требований, и они не настолько конкретизированы, чтобы по ним можно было работать. То есть либо приходится самому тратить очень много времени на то, чтобы эти требования конкретизировать, либо, не знаю, как-то выбивать их из заказчика и задерживать начало проекта. И поэтому вот на этом этапе я бы что посоветовал, если вы начнете заниматься разработкой на заказ, не делать бесплатной работы. Заказчику очень выгодно, он может прийти в одну студию, в одну компанию, по разработчика, сказать: а давайте мы с вами составим более конкретное ТЗ. И там, просто вы из его головы вытащите все, что ему надо, вы это изложите, вы составите документацию на 50 страниц, а он потом легко возьмет, заберет документацию и пойдет другого. Для него это выгодно, а для вас нет. Поэтому мы как выходим из этой ситуации. Мы берем сначала какое-то формальное ТЗ, которое общие рамки проекта ставили, а когда уже оплату получили, хотя бы предоплату, мы составляем второе ТЗ, которое описывает более конкретные случаи. И мы клиента предупреждаем, если это ТЗ будет слишком расходиться с предварительным, то мы увеличим стоимость. И клиент у нас практически всегда на это готов, если он понимает, что проект довольно сложный. Вот у вас какие-то на этом этапе еще возникали трудности? Можете рассказать? Ну, я про это и говорю, да. Да, вот речь о том, что заказчик говорит, что не знает, чего хочет, он обращается к профессионалам. Практически я о том же говорил, потому что заказчику не важно, как будет вестись разработка, он хочет получить результат. У него есть другие совершенно бизнес-задачи. Он думает о том, как больше продать, не знаю, рельсов за Урал. Или еще о чем-то. А нам важно дать ему результат, который поможет ему это делать. И он не хочет вникать.
И вот здесь, чтобы не обжечься, надо понимать,